Иду в сторону ручья сейчас, который называется Жуковский. Левее видны какие-то башенки. Вентиляционная шахта. Там даже в ту сторону не видно, как далеко уходит коридор. Видно бодрое течение. Уважение. Вот то, о чем я вас предупреждал. И что еще хочется сказать, что этот пруд малый, он как раз таки образован на том ручье Жуковский, который я и пришел сегодня исследовать. Может быть, не сколько сам ручей, сколько окрестности.